Привет, все верно. Ты опять на канале Ижевчанин. Пока ты думаешь, что же все-таки я опять там за животрепещущую тему приготовил. Пока, пожалуйста, подпишись, поставь колокольчик, чтобы вовремя получать видео. Ну, а теперь погнали. Так, прием. Пару недель не было видео, на то были свои причины. Буду писать одним дублем. Не хочется монтировать и донести все сразу. Пока ты сидишь и думаешь, буду ли я нести какой-то конструктив или наоборот преподнесу какую-то дичь, успокойся, сядь. Сейчас все объясню. Двух положений точно не будет. Не будет никакого национализма и не будет никакого расизма. Это однозначно. Это не про меня, это вообще в другом месте. Вот. И такой вопрос, почему я решил его поднять. Сам я коренной ижевчанин, как ты понял. Прожил в Удмуртской республике уже сознательно более 30 лет. Вот. И для меня не понаслышке известна вот эта фраза «удмурт или ватяк». Ну, краеведы постарше и историки знают, что одно к другому совершенно не имеет никакого значения. Сейчас все объясню. Я вообще против расизма, национализма и т.д. И вообще разделение народностей произошло не так далеко. Это вообще тема для отдельного ролика. Вот. Там можно зацепить и религию, и политику. Это то, что я не хочу абсолютно обсуждать. Это вообще не ко мне. Вот. Здесь хотелось бы обсудить только одну вещь. Тот, кто такую народность, как удмурты, обзывает ватиками, ну, это совершенно неприемлемо, потому что в корне не понимает, откуда слова происходят. Я сейчас, конечно, не буду вдаваться в историю, где коммуняки и большевики обозвали такой народ удмуртами, что оно в себе несет и какое значение имеет, это тоже можно отдельно ролик записать. Да, в принципе, краеведы и удмуртские историки и краеведы прекрасно знают, о чем я говорю. Это две составляющие слова, это уд и мур. Это Google в помощь. В принципе, любой желающий может для себя выяснить, что это такое. Для меня важно донести, что никоим образом к этому народу, трудолюбивому и вообще педантичному, да, у всех есть свои плюсы и минусы, никоим образом нельзя отнести такое понятие, как ватяк. И сейчас опять-таки скажу, что это слово произошло совершенно именно на этой территории, и это было очень давно. Ну как, относительно по историческим рамкам недавно. Ватяк относится к Водской губернии. Вообще начнем с того, что Водская губерния — это современные два региона, Киров и Удмуртская республика. Так вот, ватяки — это были прикомандированные на работы. Это как сейчас, допустим, с любого региона послать на работу, на какую-то трудовую деятельность в Москву, и он будет тут москвичом или москалем, кто как называет. Так вот, ватяк — это прикомандированный с любой другой губернии в Водскую губернию. Так что, ребят, это у меня нет слов, я часто это слышу, ну, шуточно мы, конечно, друг друга называем ватиками. Это, скорее всего, заменяем слово какое-нибудь типа рукожопа. Вот. Чтобы вам было известно, потому что мой ролик смотрят люди не только с Удмуртской республики. Вот. Если будете в гостях в нашем регионе, в нашем городе, чтобы вам было понятно, что это слово означает. Сейчас им пользуются, не понимая, молодое поколение. Теперь, думаю, все точки над «и» будут поставлены.
Ну и хотелось бы этим видео донести, что, ребят, не бросайтесь словами, если не знаете их назначения. Если я что-то упустил, можешь написать в комментарии, буду признателен. Где-то я полностью все ниже сказанное, все исходя из моего опыта жизненного, все, что я пытался донести, надеюсь, я донес. Поэтому понравилось видео, ставь палец вверх. Ну, если не понравилось, я не 100-долларовую купюру, чтобы нравиться всем. Можешь поставить дизлайк. Для меня это будет обратная связь. Ну и подписывайся на мой канал. Увидимся в следующем ролике. Пока-пока.